Це на сьогоднішній день? Тобто вже, вже вимальовується такий сценарій, де Україна е, має повернути Крим в першому півріччі? Так. Ну, це круто було, б, дай Бог. На путі сотрудничества з Великобританією буде несколько неприємних моментів. Угу. Первый момент, что тут идет э, чья-то смерть. Или эта смерть связана с кем-то из лидеров э, Великобритании, политических, или же смерть может быть его в том плане, не в плане, как жизнь прервется, да. а может быть он уйдет. Вот смотрите, как у нас в начале войны очень успешно Борис Джонсон да. стал на нашу сторону. Да. Чем это закончилось? Его звельнело его звельнылы. То есть сейчас такое похожее, что тот человек, который очень сильно на стороне Великобритании, очень сильно сейчас будет... требовать э, э, нас? Э, да, подтримывать нас и как бы э, форсировать все события, он рискует быть звельненным. Ага. Как случилось с Борисом Джонсоном? Yeah. Дальше будет какой-то момент разочарования в том, что все-таки сотрудничество с этим человеком даст нам большие надежды, но, как бы сказать, не все, не все наши желания будут удовлетворены. Ну well, да. Yeah. То есть в чем-то, в чем-то будет еще момент разочарования, но Союз. Этот продолжит свое существование очень плотное на морской территории. То есть я могу сказать, что будет, будут заключены еще какие-то договора, связанные с морским пространством. Да. И вот тут, давайте посмотрим, как будут развиваться события дальше. Ну, дивіться, с морем, потому что у нас в Великобритании это царица Королева морів на самом деле. И ей очень важно обуть маты свой флот в Черном море. Так я думаю, и, по когда начнется формирование этого союза морского, тут пройдет очень много скандалов, угу. потому что какая-то страна, которая желает тоже быть главной и присутствовать в нем, принято не будет, что создаст огромное количество недоброжелателей в нашу опять-таки сторону, ну, в сторону всех этих действий, и будет еще один международный конфликт на этой почве. То есть, видите, не все проходит гладко, то есть нам хочется, чтобы О, это классно, все да. собрались, в ладошки похлопали, но вы знаете, всегда есть люди, которые против, да, и всегда появится какая-то баба-яга баба против, которая будет вставлять и палки в колеса, и э, работать э, с точки зрения агитации, вбросов негативных. Так. Так, но все равно этот союз произойдет, и в этом союзе будут самые богатые страны мира. То есть тут выпадает карта У НАТО. У НАТО это карта славы и богатства, угу. и мощи, и будущего процветания. Угу. Uh, ну, какие страны могут быть против? Ну, конечно же, речь идет, наверное, о России. Я так думаю, что речь идет, наверное, о России. Давайте еще посмотрим Турцию. Турецчину подается, да. Турецчину, потому что тут тоже такие странные обстоятельства касательно Турции, будет ли Турция в этом союзе морском? Да, она будет. Да, она будет. Так что я думаю, что это будут, знаете, такие. Со стороны России будут провокации, опять брос пропаганды и множество мелких конфликтов, которые она будет анонсировать и раздувать. То есть они будут бороться, конечно, до последнего. Ну, я б я, ну, це, це дуже так виглядає, мабуть, і дико, але мені здається, що на сьогоднішній день 에, Росію вже майже витурили з Чорного моря. Отак. Давай я спитаємо Карт. Чи на сьогоднішній день Росія вже майже вигнана з Чорного моря? Тобто вона вже ніколи не повернеться до тих позицій, які в неї були до війни? Ні, зараз вона ще не вигнана. Не вигнана, так? Да? Ні, ніт, ніт. Uh, так, давайте посмотрим. Это произойдет с, с освобождением Крыма? Mm, да, это все окончательно будет только после освобождения Крыма. Сейчас она еще имеет, ну смотрите, до сих пор еще выходят, скажем так, их корабли и бомбят Украину. Но им же недолго. Я думаю, что им и... осталось. Да, да, им осталось недолго, но окончательно мы это все увидим. Это просто будет большая радость. Это, знаете, как выпадает карта э, чистой воды. <говорит> Понимаете? Триколь, да, текало, так, выпадает ну, так, карта чистой да. воды э, на вот то, что я спросила, будет ли это после освобождения Крыма. Так что я думаю, что Ще півгода серйозної боротьби нам предстоїть. А ми рухаємося далі. Зараз такі насущні питання, що ми бачимо, що, що у нас фронт дуже активізувався, і росіяни активізували, ще кажуть, фронт на Чернігівщині і на Сумщині. Це вони відволікають від фронту на і сході України, щоб там наші, наші не могли проходити, правильно розумію? Давайте подивимося обстановку о, у росіян Суми. Чернигов, с украинской стороны. Чернигов. И давайте еще Харьков посмотрим. Ух, смотрите, что. Да, они могут пытаться, но пока на этом направлении. Давайте посмотрим Купинск. Пока но из всех этих направлений самое сложное это Купинск угу. И может быть, что-то рядом с ним. Да. Дело в том, что не хватает им возможности идти в атаку для того, чтобы действительно наступать и что-то оккупировать заново. То есть они могут пока что в настоящий момент просто вести обстрелы со своей территории. Mm -hmm. И проводить такой терроризм населения, то, что произошло вот, в Сумах, когда люди гибнут. Mm -hmm. Поэтому я и говорю, что все города вдоль границы, э, до которых достреливают Сумы, Харьков, Херсон, Днепр, может пострадать в ближайшее время от прилета в ракет. То есть, знаете, что это небезопасные места. Mm -hmm. И особенно жилые массивы, где находятся mm -hmm. спальные mm -hmm. районы. То есть спальные районы это места, э, миш... это мишени для обстрелов с российской стороны. Я могу вас абсолютно уверить, что не будет никакого наступления ни на Сумы, ни на Чернигов. Наоборот, и на Сумском, на Черниговском направлении наши военные, украинская сторона, накапливает очень большой потенциал э, и людей, и оружия. Да. и большая помощь идет со стороны партнеров что касается харьковского направления я уже говорила что возможен прилет какой-то ракеты на мест, места дислокации наших военных или войск на да. вдоль линии фронта угу. и вот большие потери могут быть со стороны нашей на нашей стороне из-за не из-за наступления на харьковском направлении а из-за прилетов которые будут угу. По uh -huh. так що таким вот образом. Uh -huh. А тепер дивіться, ну, я зрозумів, то, але давайте так, хоч трошки нашим глядачам, якщо ми можемо переоткрити карти, як себе почуватимуть орки до, там, до кінця березня? Давайте подивимося на Херсонщині, на Запоріжжі і на, на Донеччині. Іменно російська сторона? Так, да, російська сторона. Щоб наче не відкривати наші карти, але і стан цих військ. Тому що ми все-таки всі мріємо і віримо, що вони будуть тікати, і наші хлопці будуть добивати їх доганяючи. Хорошо, давайте тогда по порядку ви будете називати область, так. я буду витягувати карту. Так, так, тимчасово окупована Херсонщина. Як там почувають себе російські військовослужбовці? Далі. Запорізьке, тимчасово окуповано Запоріжжя Запоріжжя, як там почуваються себе військовослужбовці російські mm -hmm. І далі тимчасово окупована Донеччина, як себе там відчувають е, російські військові? І давайте четверте подивимося, як відчувають себе російські військові в, в Криму? Хуже всего им на Запоріжжі і в Криму. Тобто угу. там вони дуже с... погано. Шо, ви що що стосується Херсонської, значить їм кажется, під, що. Під, під весь звук. Їм що там на Запоріжжі і Херсонщині? На Запоріжжі і в Криму їм да. дуже, дуже погано. А, погано. Угу. Настрой дуже поганый. Вот что ага. касается Херсона, вы знаете, они до сих пор уверены, что ту часть Херсонской области, которую они оккупировали, они не отдадут. Несмотря ага. на то, что у нас идет все-таки активные бои по левобережью, они себя чувствуют там достаточно уверенно. То есть ага. россияне на Херсонской стороне чувствуют себя уверенно. Ага. Очень уверены они в Запорожье, что касается после Запорожья, у нас что шло? У нас Донеччина. Донеччина. Там тоже им очень хорошо. Там угу. они чувствуют себя вообще прекрасно. А вот Запорожье и Крым, да. Угу. Как будут развиваться по-настоящему события? Давайте посмотрим. Давайте. А развиваться будет события следующим образом, что с Херсонской области их всех убьют, то есть шансов остаться на Херсонском, Херсонской области у них нет. Угу. Далее, что касается Запорожской области, да. там будет смена командования и или они там линии обороны еще какие-то быстрые, то есть там они придумывают какой-то хитроумный план, чтобы максимально защитить свои позиции. Uh -huh. Я думаю, что там речь идет о серьезном строительстве по линии обороны, uh -huh. то есть серьезное строительство ведется в Запорожье. Далее в Донецке. Ну в Донецке будут по одному отстреливать главарей, которые руководят там uh -huh. сейчас этой, так сказать, никому не признанной республикой, и те, которые руководят Донецком, то есть тут будет, знаете, такой, да, обстрел, отстрел, Донецк ждут неприятности от воды, то есть ничего хорошего, как бы они себя там прекрасно не чувствовали, но ничего хорошего их там не ждет. А ждет очень много Потерь обстрелов и уничтожение командования и администрации, то есть те, кто работают в администрации да. этого города, вот их будут взрывать, отстреливать по одному. И последнее у нас было, это... Крым. Что? Крым. Крым, Крым. да. Крым. Ну, в Крыму они сейчас пытаются, в Крым как можно быстрее до доставить большее количество боеприпасов. Да. Чи То вдачи... есть они сейчас на тем, чтобы как можно больше в Крым впихнуть оружие, ракет. То есть это у них первоочередная задача, это логистика. Угу. А чи вдасться им напичкать Крым с оружием больше, чем сейчас? Ну, вони ще з цим займаються, тобто вони ще з процесі. Uh -huh. Це процес. а, тоді нам треба подивитися саме Луганщину, тому що в мене людина написала мені в директ, Діма, 10 років в окупації Луганщини, ми вже реально дуже втомилися, коли ми повернемося в Україну. Давайте подивимося, що взагалі відбувається на Луганщині, і чи повернуться вони в Україну найближчий час, може, навіть в цьому році. Ви you знаєте, know, про Луганську область дуже плохи були розклади, uh -huh. тому що вона з большим, ну. Малая вероятность, что она вернется в состав Украины, mm. очень малая. Но давайте в целом посмотрим, какая давайте. сейчас обстановка там. Давайте. Угрожает ли что-то людям? Да, поднимемся, давайте. Давайте посмотрим обстановку в Луганске и Луганской области. Да. Для людей в первую mm. очередь. Само в самом Луганске его тоже напичкивают сейчас оружие. То есть туда очень много свозится mm -hmm. военных, техники и оружие. Mm -hmm. То есть туда, возможно, перемещаются какие-то склады, которые были в других местах. Mm -hmm. То есть какая-то идет ротация и аккумулирование какого-то источника энергии непосредственно в самом городе Луганске. Mm -hmm. Далее, Луганская область, конечно, все гораздо хуже, то есть видно, что Луганская область страдает очень сильно от обстрелов, от разрушений, люди теряют имущество, ну и это будет продолжаться, пока что это все не закончится угу. Окей, ну, это, ну там, я разумею, ну, так, иншими словами, там будут дии активные, тоже відбуватися на так, час? Да, очень активные идеи. Угу. Давайте тоді, щоб ми цю тему могли закрити з вами взагалі на сьогоднішні, давайте подивимося. От, от ми всі раніше, рік тому чекали всі контрнаступи, які тоді був. А зараз почали писати, що реально зброї дають багато, Там, що вона йде великими партіями, але вона йде. Давайте подивимося, чи у нас дуже у багатьох людей великі очікування були на, на березень, і я завжди дуже прошу підтримувати ті. Е... Ті збори, які я проводжу, ми маємо закрити збір на батарейки для FPV-дронів, я Прошу дуже підтримуйте ці збори. А от зараз ми можемо сказати, що військовий на фронті буде перелом в бік України. Тобто Україна зможе переламати хід війни зараз. Дорогі друзі. А у нас переломний місяць е, буде іюнь. І, а, е, червень. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Так. Все, кто имеет мой календарь ведический, Малые. они могут это прочитать в календаре, потому что те прогнозы Оракула, которые напечатаны в календаре, они практически все сбылись. Сейчас а. мы находимся на территории марта месяца, и вы можете ознакомиться там последовательно с каждым месяцем. Прогноз на каждый месяц года в этом календаре, плюс все ведические праздники, все а. даты. Вы будете знать, когда что праздновать и как это праздновать. И что говорит оракул? Еще говорил, скажем так, когда мы составляли этот календарь, делали расклады оракула еще летом. То есть он показал, что июнь будет очень важным месяцем для нашей страны. Но положительные изменения, которые принесут обществу нашему такую вспышку вдохновения, они произойдут в апреле. Но ага. очень вероятно, что эти изменения, они связаны не с ситуацией в Украине, а с ситуацией в России. Потому что сейчас, вот март и апрель, Россию ждут. Я не считаю, что это тяжелые времена. Это хорошие времена, когда есть возможно возможность действительно как-то проявиться. То есть, наконец-то выпустить зачатки э, настоящего такого патриотического движения, не мирного протеста, а протеста совершенно другого уровня, который действительно может эту власть испугать. Uh -huh. и, и вот это все начнется буквально сейчас, с конца марта, выдвинется новый лидер оппозиции из военных, и произойдет очень много интересного на территории России. Я думаю, что это очень сильно вдохновит жителей Украины. То есть апрель, uh -huh. это месяц такое вдохновение. А вот действительно переломные события, которые произойдут касательно войны. И они решатся в июне. То есть в июне станет понятно, угу. на каком мы этапе, чего нам ждать, и когда же уже будет окончание войны. Это все решится в июне месяце. В частине орков мы дамо втекти, и это будет, ну, ледь не наказан будут они текать? Ну да, ну да, ну слушай, да. Ну, уже. Да, ну мені показують, розумієш, що вони не просто тікають. а Вони тікають, не озираючись. І на це є команда, на це є рішення, і на це є умови, аби це сталося. І саме про це. Іде не просто домовленість, а саме мені здається, це і є основною зараз темою обговорення як припинити цей конфлікт. Тому що ну, ми не можемо їх всіх вбити. Нам би дуже хотілося їх всіх mm -hmm. вбити, але ми не можемо цього зробити. Ми не можемо їх просто вигнати, тому що воно ж огризається, воно ж mm -hmm. вбиває і стріляє. Тому тут буде якесь максимально потужне і референтне рішення. Ну, дивися, вони тікають, щоб вернутися? Розумієш, можна тікати, відвести себе з усіма своїми військами, набратися з сили, піти знову Це така ситуація, чи ні? Як це спитати краще? Чи повернуться вони ще, якщо так, да. Якщо вони вали... буде... знаєш, як я гляну? Давай yeah. я гляну О, повне припинення війни. Чи зупинка з подальшим продовженням? Давайте так, який варіант більше реальний іде для нашого, для нашого сценарію? Повна зупинка. Повна зупинка як подарунок. Смерть, колесниця і сонце перевернуто. Сонце перевернуто завжди залишає ефект несподіванки. Тобто, це як якийсь дарунок, який з неба впаде. І все завершується повністю. Да, я тепер гляну, чи буде повернення? Воно буде плануватися це повернення. Про нього будуть говорити. Ним будуть залякувати. Не нас залякувати, а залякувати в горизонтальних спілкуваннях, тобто лідери. В своїх відбудовах нових стосунків та налагодженнях нових зв'язків будуть намагатися все ж таки подалювати цю тему і намагатися її брати як аргумент. Але фікнек що вийде, бо на рівні пліток це і залишиться, тому що тут активної дії і взагалі енергії дії вона зупиняється і вона руйнується. Тож Спочатку буде е, розуміння або буде таке побоювання, дійсно, що вони ще повернуться, і буде ніби зрозуміло, чому, як і коли приблизно. Але Оля. згодом е, в переговорах, в, в обговореннях, ця тема закриється назавжди. Оля? Ти пам'ятаєш, ти мені казала, Діма, що вони будуть робити якось закінчення війни, вони в себе на телеку будуть одне казати для своїх оцих ор оркачан, розказувати, що там ми щось зробили? Ти скажи мені, тобто вони на в себе на телеку, як вони пояснять оцей відхід з України? І можемо це спитати? Як вони пояснять відхід з України? Давай спитаємо. Так, ну давай так, все, що вони будуть казати, це брехня, тому що да. тут дійсно йде маніпуляція і дійсно йде за дияволом. Йде та інформація, яка потрібна для того, аби досягти певних результатів. Тож, що вони будуть казати своїм оркам, коли вони заберуть їх звідси. Тут буде демонстрація, демонстрація. Піклування про населення, щоб вибори виграти? Пов'язано це з виборами. Mm. Так, пов'язано. Пов пов'язано воно з виборами. Так, пов'язано дійсно. А, і тут. Ти знаєш, тут сукупність факторів, от, от дійсно, сукупність. Тому що а, вони будуть демонструвати свою, а, таку, знаєш, позицію сильного. Що ми могли б продовжити, ми могли б знищити цю Україну, але ми вирішили не втрачати своїх людей. Наприклад, це так буде. Або ще такий варіант, що я не можу зрозуміти, на що вони будуть спиратися. Вони дійсно знаєш, ніби будуть казати, що. Або вони влаштують якусь диверсію, але ця диверсія вона буде якась ілюзорна. Ну, тобто, щось вони влаштують. Знаєш, наприклад, якщо ми беремо е, те, що я вже бачила, мені колись показували, що е, вони влаштують якусь диверсію на заводі Титан. Угу. Тобто не аварію, не катастрофу, а саме якусь диверсію і спираючись на неї, ніби рятуючи своїх оці жителів. Да. Да. Вони будуть виводити їх прямо шматками, знаєш, такими величинькими. і от знову мені схожа ситуація, що ми ніби рятуємо своїх людей від того, що може статися. Ну тобто, це е, ніби як забоювання. Тобто, тут буде ну граці yeah. слухай, ну диявол, що тут ще може бути. Тобто, це буде, але вони все одно будуть красавчиками для своїх орків, тобто е, відкрити очі не вдасться. Все народ проработанный, все хорошо.